О чем идет речь? Если хотите, можно обсудить тему, которую Маша затронула. Она там имеет для меня некоторое интересное продолжение. Когда она говорила, что она в лесу заблудилась и пыталась там волховать, пыталась молиться, но потом, в конце концов, все-таки взяла гаджет, телефон, и вышла, так сказать, с помощью телефона. Вот я бы хотел эту тему обсудить, роль вот этих всех молитв, сверхъестественных наших возможностей. Молитву ей подсказала, возьми гаджет. Что все нормально. Поэтому я предлагаю эту тему немножечко, буквально. У меня есть какая-то идея, как мне кажется, она оригинальная. Обсудить эту идею я сейчас выскажу без всякой презентации, и мы ее обсудим. Есть желание? Не, ну как же, я же смотрела на солнышко, ну, ориентировалась на мох. Все это бесполезно. Нет, я думаю, что если серьезно, вот мы сейчас практически уже запись ведем второй части, то если бы у тебя не было этого гаджета, и если бы у тебя даже, может быть, солнышка не было бы, то тебя вот в тот момент, когда ты уже отчаянная, так сказать, была, тебе в руку протянули высшие силы и вывели бы из этого. Угу. Вот, то есть здесь Ты взяла гаджет. Зачем? Да, нет, схема какая на самом деле? Зачем? Природа, она не дура, она не тратит силы, так сказать, просто так. То есть, ну, есть принцип Акама там, есть закон сохранения энергии, импульса и прочие вещи. Это свидетельство того, что в природе лишние затраты энергии не производятся. Если можно вывести человека с помощью гаджета, то выходи с помощью гаджета. Если нельзя с помощью гаджета выйти, то тебе там солнышко подскажет. Не солнышко, так потом ты погрузишься в медитацию, и тебе откроют путь. Но вот к чему я это все веду. И смотрите, какая у меня идея. Анализируя вот последние эксперименты японцев с вот этой плесенью или там с одноклеточным, который они назвали плесенью по ошибке, вы помните, которое, так сказать, вот вы помните, в лабиринте оно ползло, и в первый раз оно проходило путь случайным путем, а второй раз оно уже знало, куда идти. Эта плесень, она по лабиринту шла самым кратчайшим путем. Второй помыть лабиринт не пробовали? Если ее второй раз запускать. Ну, Она ладно, знает, хорошо, где я тебе отвечу тогда на этот вопрос. Смотри, часть плесени поднялась по стенке вверх, по крышке прошла прямо туда, куда надо, и спустилась вниз. Следов на потолке не было. Угу. Угу. Такой путь сверху. Угу. Да. Это уже была эвристическая задача. Она придумала этот путь, она его изобрела. Ты хочешь сказать, что это и есть кистеперая плесень? Наверное. Нет, я хочу сказать, что любая клетка живая находится в информационном поле Вселенной. И, вот это, да, это правда. И схема взаимодействия очень простая. И вот здесь мы находим как раз ответ, зачем мы нужны высшим силам и зачем нам нужны высшие силы. Я сразу к ответу приду, а потом мы вернемся к плесени. Да? Ответ такой. Вот есть тонкий мир информационный, есть тонкая жизнь, о которой все говорят в последнее время. Это там и религии говорят, и эзотерики говорят, и все, кто хочет. Этот тонкий мир насыщен какими-то разумными сущими, которые живут в этом тонком мире. Там, это ангелы могут быть, какие-то духи, там неважно кто там, какие-то инопланетяне, которые живут вне вещества. Вот. А во Вселенной, кроме этого тонкого мира, есть еще материальный, грубый мир, низкочастотный, вещественный. И чтобы его освоить и начать им пользоваться, тонкий мир создает специальные приспособления. Специальные приспособления, которые являются жизнью. Вся жизнь, с моей точки зрения, это специальные приспособления тонкого мира, вот, типа каких-то искусственных роботов, там, аквалангистов, которые опускаются в этот мир, которые нужны тонкому миру только для того, чтобы осваивать вот эту грубую материю, управлять ей. Почему? Вот пример, который мне все время перед глазами стоит из фильма «Сталкер», когда там сидит ребенок и вибрирует там стол, и он начинает мыслью передвигать стакан. Да? Дук-дук-дук, помните? Да? Ду-ду-ду-ду. Он движет этот стакан по поверхности стола. Гигантское напряжение. Какой-то сверхъестественный ребенок совершает примитивное перемещение стакана по столу, которое можно осуществить, взяв стакан рукой и просто потаскать его. Я к чему говорю? Природа не дура. Она создает специальные приспособления в виде тела, разумного существа, которое может с помощью своей руки выполнять команды тонкого мира гораздо проще, чем
подключать тонкую энергию для осуществления грубой работы. И там понятно взаимоотношение между плесенью и тонким миром. Там, где можно, плесень просто ползает, ест все, что надо, заползает куда не надо. Вдруг проблема какая-то возникла. Тогда только плесень обращается к тонкому миру, и тонкий мир дает ей указания, как действовать. В крайнем случае, все ученые, которые сделали великие открытия, они их не нашли случайно, идя по дорожке, валяющимися под кустом. История с Менделеевым очень наглядный пример. Он мучился над этой таблицей Менделеева своей много лет, не мог найти схему. И потом она ему пришла сверху, действительно, тонкий мир ему подсказал. Тогда только, когда он намучился, уже все варианты перебрал в голове. То самое с Машей. Маша, в принципе, могла бы, конечно, довериться этому тонкому миру в лесу, и он бы и выявил, не пропала бы Маша, я уверен на 100%. Но зачем? Стерла бы пятки. Компас, понимаете? Вот энергия работает и здесь. Почему? Потому что общение с этим тонким миром, я по себе знаю, это очень энергетически затратный процесс лично для меня. Я потом прихожу в себя очень долго. То есть каждое мое маленькое даже открытие, оно требует от меня сверхнапряжения, после которого мне надо поваляться, расслабиться, иначе я просто не восстановлюсь. Если я могу это сделать, открыв справочник, понимаете, и взяв рекомендации из этого справочника, ну, например, я последний пример, я замолкаю. Например, я сильно заболел, да, и у меня есть два варианта. Первый вариант – обратиться к хорошему врачу, он мне выпишет лекарства, я их выпью и вылечусь. И второй вариант – сесть в медитационную позу, долго молиться, в конце концов мне придет ответ, что мне надо сходить в лес, собрать вот это лекарство, засушить, настоять и потом выпить. Вот между первым вариантом справочник, аптека, здоровье и вторым вариантом медитация, поход в лес, понятно, да? Высушивание и выпивание – гигантская энергетическая разница по затратам. То есть весь наш социальный мир служит тонкому миру для того, чтобы сократить затраты на какую-то глобальную цель. А цель, с моей точки зрения, очень простая. Тонкому миру надо осваивать грубый мир, оживлять. Оживление грубого мира. Вот пример с Машиной историей как раз яркий, он мне напомнил об этой идее. Я вот на этом заканчиваю и хотел бы услышать ваше мнение по поводу моей совершенно... Я думаю, что тонкий мир прекрасно и без нас все это может. Другой вопрос. А чем? Какими руками? Ну, вот смотрите. Значит, когда он помогать взялся? Когда был запрос, когда было неустойчивое состояние психики, да? Когда ты прешь как на буфет, там, зная дорогу, и еще сейчас там добегу, ну, что тут останавливать, да? Ну, можно, правда, значит, ногу чуть-чуть развернуть, чтобы на камень наткнулся человек, упал, допустим. Поэтому все воздействия тонкого плана происходят в неустойчивых состояниях. Эти состояния могут быть и на большом масштабе, мы их замечаем, и на маленьких. Вот это вот, потому что в кузнице не было гвоздя, знаменитое стихотворение Машика. Там командир убит, войско бежит и все. Потому что в кузнице не было гвоздя. Вот это вот управление с помощью сверхмалых воздействий, никаких не энергетических, там супер что-то. А то, что мы тратим кучу энергии, ну это просто у нас практики не хватает на этот счет. Когда молодой аспирант начинает заниматься наукой, он истощает свою эту... А потом, значит, когда он уже состоявшийся ученый, это совершенно другие энергозатраты. Также и нам в тонкий мир ходить по каким-то редким случаям, конечно, затратно. А вот с лекарством здесь надо просто посмотреть. Сергей Иванович, вот ты что хотел? Ты выздороветь хотел? Тогда да, конечно, врача. А если ты хотел еще получить опыт и освоить работу с тонким миром, который тебе подскажет, что, где и как, то тогда игра стоит свеч. А болезни очень часто являются предлогом для нашего внутреннего развития. Если тебя врач вылечил, ты ничему не научился и ничего не прибавил тебе эта болезнь. Вот и все. Маш, не лечи своих детей. Нет, почему? Пусть их лечат. Анекдот есть другой, значит.
Мужик там, значит, вот дай же мне выиграть там в лотерею. Да, ты ходит купил лотерейный билет, да, мы 3 знаем. раза. А ему сверху говорит, ну купишь ты наконец лотерейный билет, понимаешь? Ну, да. Вот, поэтому вот это взаимодействие, и в тонком плане там действительно всего полно, и чем они будут от нас отличаться, это то, что они еще и знают. Что будет, как будет, твои свободы выбора и так далее, и так далее. Поэтому мы там ученики, а вовсе не они. Вот в этой материи. Но это моя точка зрения. Вот смотри, почему плесень не сразу пошла по лабиринту кратчайшим путем? Тонкий план все знал, он видел. Нет. Это опыт ее работы с тонким планом. Она научается общаться с тонким планом. Ну, понятно. Развивать свою интуицию как угодно. Ну, у меня другая точка зрения, я высказал. Хорошо. Понятно. Александр Ильич, у вас какое мнение на тему вот этой истории с плесенью и с Машей в лесу? Ситуация примерно одинаковая была там. У меня в жизни тоже были случаи, и не один, когда я блуждал. Ну, я-то вообще в лесу живу, и мне это несложно заблудиться. Значит, и вот когда я в 9 классе учился, ну, сколько-то мне было лет, 14. Пошли мы в лес с товарищем зимой, и это было довольно далеко, там километров 5, нет, больше, 10, наверное. Потом надо было возвращаться, уже сумерки где-то близились, и решили сократить дорогу и заблудились. А снегу по грудь и кое-где, ну и так, минимум по пояс. Куда идти, вообще непонятно. Мы знаем, что мы далеко, а холодно, это зима. Правда, было, накануне было 20, потом было 20, а в тот день было 10-15. Ну, это верная смерть. Куда идти, непонятно. И вдруг я услышал музыку. Значит, это на самом деле играл у нас на горе над городом телевышка, и там репродуктор есть. И вот они иногда его включают. Зачем они его включили? Ну, вечером вот этого дня я не знаю. Мой товарищ ничего не слышал. Я услышал. И пошли мы этот звук, часа 2 пластались, и в итоге вышли на тропинку. Ну, в общем, вышли. Я тогда не молился, ничего, так сказать. Но это спасение, оно, безусловно, чудесное. То есть по теории вероятности. Зачем люди включили репродуктор, вот этот самый, вот именно тогда, когда нужно, ненадолго. Там он буквально чуть прозвучал. И зачем? И как я смог его услышать? Вот, я не знаю, тогда я был комсомолец, там вообще весь насквозь. Мы и про Бога-то ничего не знали. Вот. А потом-то я вот думал, что вот по простому стечению обстоятельств, ну не должен я был выйти, ну никак. Да мало того, что у меня еще силы остались, а товарищ мой, он отдал мне свои валенки, так сказать, я одел, и благодаря этому, а потом, значит, я прошел метров 100 и вышел на тропу. Говорю, Серега, все, давай, вышли. То есть вот он уже того, если он мне валенки не отдал. Ну и так далее. То есть масса совпадений, которые, ну, вот как что хочешь, то и думай. Ну, это, да. Вот это пример очень хороший в том плане, что человек отдал валенки своему товарищу, жертвуя своими ногами. Практически, да. Ну, а в результате он спасся. А если бы он не отдал, погибли бы оба. Вот, да, вот потому что я уже тоже... Высший пилотаж. Высший. Ну, это вот, говорю, столько, это вот... Высший пилотаж. Причем понимаете, это что это? Вот что это? Как к этому относиться? Ну, это шестой глаз. Третий, то есть третий глаз, что это тонких сил. Тонкие силы. Совпадение случайности. То есть и тот, и другой вариант, он абсолютно логичен, и можно, так сказать, найти вероятность этих событий, там, просчитать ее и все такое. Она кажется очень маленькой, наверное. Я к чему это? Я говорю к тому, что вот эти тонкие силы, значит, они всегда действуют так, что человек может трактовать их действия так и эдак. Потому что если бы вот эти чудеса были очевидны, то это бы, ну, как сказать, человека лишило бы свободы выбора и воли бы какой-то. Потому что, ясно, что вот мной кто-то руководит, значит, постоянно, и я от него завишу там каждым вздохом, каждым шаге, так сказать. Вот молись и все.
Нет, они действительно, я тут согласен, вмешиваются в жизнь в нашу особым образом, в особых ситуациях и так, чтобы это было всегда не очевидно. Понимаете, я вот, допустим, могу и молиться, и там вот к иконам, так сказать, я очень хорошо отношусь, и молитву там могу совершать, и все. Это действительно окно, вот этот самый мир, вот в русском православии есть традиция такая, что икона – это просто лик, значит, через который вот смотрит на тебя этот тонкий мир. Я как-то вот и согласен с этим, и проверял, значит, действует. Понимаете, вот в определенных случаях действует, как сказать, а то ли потому действует, что ты просил, то есть обращался, то ли потому, что это так само собой произошло. Это человеку знать не дано. Но я считаю, что для психического здоровья, для правильного развития, для вот, так сказать, большей психологической устойчивости и большей радости жизни человеку лучше вот верить в то, что вот эти высшие силы к нему неравнодушны, и в определенных ситуациях они приходят на помощь, что с ними надо общаться. Это делает его жизнь полнее, правильнее и безопаснее, если угодно. Если, опять же, есть мера. Ну, как в любом действии. То есть я вам благодарен за пример. Маша сейчас тоже скажет, но я просто пока не... Я такого мнения придерживаюсь. То Абсолютно, есть, я тоже такого. Просто вы меня спровоцировали на примеры собственной жизни. Там у меня посложнее ситуация была, когда вмешались тонкие силы. Но это тоже вот реальная история полностью. У меня была партнерша, австриячка. 5 лет мы торговали инструментом через нее в Европу. Она зарабатывала на нас, покупая по одной цене, раз в 5 увеличивая цену, она продавала там все, наш инструмент очень хорошо в Европе и зарабатывала большие деньги. Были 90-е годы, у нас быстро росла инфляция, постепенно выросли цены на сырье, и уже по тем ценам старым я продавать уже просто физически не мог, потому что в убыток все. И я ей предложил поднять цены на 50% по сравнению с теми, которые были исходные. Тут у нее началась истерика, Маша знает, о ком я говорю, но мы не будем имена сейчас называть. Началась истерика, которая переросла в агрессию. Она сказала: нет, Сергей Иванович, вы так от меня не избавитесь. Я или вас заставлю работать по старым ценам с собой, терять вам просто не хотелось сверхприбыль, либо я вас сотру в порошок, я вас уничтожу. У меня для этого есть силы. У меня есть сестра, которая там, у нее знакомые, там друзья, там КГБшники, ФСБшники, то все другое, третье. Там. Я не буду рассказывать там долгую историю ее, так сказать. Я сказал нет. Потому что, у меня просто, когда меня начинают принуждать против воли, даже уже независимо ни от чего, я просто вышел из этой ситуации, сказал: нет, мы больше работать не будем. И разорвал все отношения. Спустя где-то год на выставке, случайно мы с ней пересеклись стоматологической, она: Сергей Иванович, давайте поговорим, там все уже прошло, накал прошел. Но там накал был до такой степени, что она там натравливала на меня ФСБшников, ФСБшников, которые грозили меня там уничтожить, порошок, стереть. Но я не испугался все равно, и ничего у них не получилось. А тут она вдруг меня на переговоры какие-то в кафе. Хорошо, мы там с ней сидим, разговариваем, и она говорит, глядя мне в глаза, явно, так сказать, с целью выяснить, так или не так. Она: Сергей Иванович, вы знаете, я ведь хотела вас, вообще говоря, уничтожить. Я нашла очень сильную колдунью у нас в Австрии. Я пришла с вашей фотографией к ней и сказала: сделайте все, чтобы его не стало. Колдунья, говорит, взяла вашу фотографию, посмотрела и сказала: сделать ничего не могу. Он молится за ваше здоровье в храме постоянно. И свечки ставит. И свечки ставит за здоровье. И она на меня сразу раз глазами посмотрела, как я среагирую. Я кивнул головой, потому что на самом деле так и было. Я искренне хотел, чтобы она избавилась от этой мороки. У меня не было к ней ненависти, у меня было желание, чтобы она очистилась от этого. И я ходил в церковь, ставил за ее здоровье свечки искренне, не потому что я боялся. Я тогда был очень в церкви, так сказать, часто посещаю, сейчас я меньше посещаю ее, к сожалению. И она на меня посмотрела, я кивнул головой, и после этого я понял, в каком мире я живу. Представляете, где я, где эта колдунья, где мои молитвы. И все это мгновенно стало видно. И это сработало.
Ну, как после этого мне относиться к этому ко всему? Очевидно совершенно. Маша, твоя история. Да. Давай. Моя какая история? У Ну, меня про таких лес ты много рассказала? Нет, как ты историй. вообще эту историю воспринимаешь? Вообще вот это все... Нет, моя главная идея заключается в следующем. Тонкий мир, могучий, Дает информационный. ответы. Он не может управлять этим грубым миром и создавать вот тут, оживлять. Все, ему для этого нужны приспособления какие-то там, понимаете? Это, знаешь, на что похоже? И мы, Вот эти приспособления тонкого мира, мы его щупальца, мы его руки, мы его органы, он нас специально создает. Понимаете? Похоже, знаешь, на что, пап? И такие эксперименты, как волна, когда песочек раскладывают на тарелку, и идет волна, и из нее рисунки, из песка рисунки получаются. Ну, На вот это похоже. То есть волну мы не видим, а песок мы видим. ну да. Вибрации есть такие, да. Капли, которые висят. Ну, то есть все. Ну, да. Ну, а насчет таких проведений и таких вещей в жизни, конечно, примеров много. У меня они тоже есть. И на дороге, и вообще в жизни нравственные такие вещи очень глубокие, к которым, к сожалению, приходишь только через шишки. У меня к Владимиру Григорьевичу вопрос по поводу наработанных связей нейронных, по поводу того, когда ученые погружаются в да, молодые ученые, они начинают эту среду изучать, естественно, они истощаются, да, потому что много знаний, много надо читать, много надо осваивать, понимать. Так вот вопрос такой, этот третий глаз, вот можно его тоже наработать и как практика? Или вот, как говорят эзотерики, нельзя туда соваться и нарабатывать его? То есть, мне кажется, это немножко разные вещи, то, что касается связей в голове и чутья. Да, хороший вопрос. Дело в том, что вот когда скульптуру, мальчишек собирают, и там же есть неуклюжий, вот я такой был, допустим, да. Вот, и надо сделать переворот на перекладине. Угу. Вот. Ты видишь, как его делают, но ты виснешь, и ты начинаешь как червяк, чего угодно, но только не те группы мышц, которые нужны, чтобы запустить переворот. Не такие там большие усилия нужны для этого, но нужна правильная последовательность работы правильных групп мышц. И ты там очень устаешь, чтобы его сделать потом почти случайно. Я сейчас говорю вот как... И вот ровно то же самое с научным творчеством. Когда мы решаем какую-то... почему вот все эти физматы, значит, я сам тоже был, там просто набивают руку решать задачи, но не неизвестные, а вот как раз творческие. И человек сам как-то нащупывает способ, в чем это неотторжимое знание, то, что называется, да? Вот. А когда это уже проблема там совсем серьезная в аспирантуре, то человек вот как эта колбаса, висящая на этом. Хотя надо сделать постепенно, он научается это делать без усилий. Информация на самом деле не требует больших усилий, она требует скорее некоторого спокойствия и расслабленного состояния. Запрос дан и тишина. И там оно само как-то потихонечку начинает. Кристаллизуется, да? Да, что-то возникает. Ты спокойно, главное, без этого. Вот. Это всего лишь опыт. Это у всех этот путь. Но просто кто-то, может быть, имеет от рождения вот эту способность быстрого вхождения. Но у всех есть такая возможность. Другое дело, что захочешь ли ты тратить время на то, чтобы вот научиться там решать какие-то задачки. Может быть, у тебя руки золотые, ты просто гениально можешь там мотор чинить. Человек слышит, ему ничего не надо, он сразу раз, у него есть живой организм. Поэтому кто здесь кого учит, я еще одну вещь хочу сказать. Вот у нас традиции обычно как выглядят? Значит, что вот есть эти тонкие планы, и они взаимодействуют с человеком. А с природой вроде как нет. На самом деле это не так. Если мы возьмем всю историю античности, дохристианской, вообще вот то, что называется языческие культуры, то, значит, дух имеет, у нас как? Дух, душа, тело. И вот через душу все это взаимодействие. Мы думаем, что дух до тела добирается через нас. На самом деле картинка не такая. Это 3 круга диаграммы Вена. Дух, тело, душа. Вот они пересекаются все 3.
И поэтому у духа есть прямой ход к телу, к материи. Это называются элементалы, силы природы. Все божества греков, подавляющее большинство, имели отношение к стихиям. Посейдон там водный, да, там Зевс – это вот громовержец. И это реальность, которую мы не знаем. Поэтому тем божествам до человека очень часто и дела-то было никакого. Вот. А то, что было потом, когда с язычеством стали бороться и говорили, вы в природе идолов видите, в природе, вот, и им поклоняетесь. А надо поклоняться, значит, вот Бога-человеку, к духу идти через Христа. Есть путь истины. Но тот-то путь есть. Поэтому на самом деле здесь триединая конструкция. И, конечно, тонкий план намного богаче, чем материальный. Вот. Это и более того, сначала было Слово, и Слово было у Бога, Слово было Бог, поэтому Дух творил, в том числе и плотные тела. Вот. Нужны ли мы, чтобы его, ну вот как? Оживлять. Да, зачем родителям дети, да? У них есть вот эта вот миссия божественная, да, воспитать, передать, да, следующему поколению. Вот. И вот то же самое, я думаю, что и у высших сил, здесь Сергей Иванович хорошо сказал, что высшие цивилизации хотели бы передать эстафету. Вот. И вот это вот закон эволюции, который, собственно, и является вот тем зерном, которое надо все время культивировать, прорастать, чтобы вот люди относились друг к другу. Нет ни умных, ни глупых. Нет ни высоких, ни низких. Есть молодые, еще не созревшие, не прошедшие опыт души, да, и есть более старшие, пожившие. Я сейчас не о возрасте говорю. И тогда вот это вот отношение равенства, неравенства, это все уходит, потому что просто это означает, что это жизнь. И здесь есть разные ярусы, как говорится, наработанного опыта. И надо с пониманием относиться к тем, кто проходит еще какие-то этапы ранние, там, где животную природу свою преодолевает и так далее. Ну, вот так. Мне, кстати, нравится, во-первых, вот эта финишная, так сказать, логика, которую предложил Владимир Григорьевич. Ну, мы вспоминаем там выступление Александра Ку, он то же самое говорил, да и Черятьев говорил примерно то же самое. То есть все говорят одно и то же, практически на разных языках, разными способами. Действительно, если ты начинаешь понимать, что люди на этой земле это просто как бы духовно разные по возрасту, то есть они выглядят одинаковые абсолютно. Вот одинаково построй солдат, но среди них есть и духовно зрелый, и зеленый, и вообще новичок, да? Форма одна и та же, тело человека, одежда одинаковая, а люди на совершенно разных ярусах находятся. И вот это взаимопонимание, потому что если ты не понимаешь, что твой сосед находится просто на другом уровне развития, ему надо подсказывать и помогать, а ты начинаешь его просто эксплуатировать, потому что ты умней, то рано или поздно этот снизу тебя обязательно догонит и даст тебе такого пинка, что мама не горюй. То есть ты получишь в ответ. То есть взаимодействие между этими уровнями, оно должно быть совсем другим. Сейчас оно, конечно, с моей точки зрения, очень нарушено, но просто нет понимания вообще. Кому много дано, с того много спросится. Вот это вот должно быть доминантой, а не то, что кто круче, тот и прав. У нас вот животное начало культивируется, а должно быть наоборот. Это очень важная вот идея, ее надо везде пропагандировать. Почему? Потому что без этого мы просто передеремся. Раньше мы могли как-то жить в своих анклавах, ну, дворянство жило с дворянством, там, крестьяне жили с крестьянами, там, к примеру, ремесленники с ремесленниками. Сейчас мир перемешался, и мы все друг от друга зависим. Но это первое. Второе, мне очень нравится диаграмма Виена, которая действительно очень понятно объясняет взаимодействие души, духа и тела. И это очень хороший образ. Его надо развивать. Почему? Потому что диаграмма Вена, она на самом деле очень проста, с одной стороны, а с другой стороны, вы знаете, что диаграмма Вена отражает, кстати, и все богатство красок мира. Желтый, синий и красный цвет в сочетании дают все многообразие красок мира. Всего-навсего 3 цвета. Душа, дух и тело дают все многообразие сочетания характеров людей. У кого-то доминирует, допустим, там дух светлый, у кого-то доминирует темное тело, у кого-то... И вот эти все сочетания красок, вот посмотрите вокруг себя на краски, сколько, миллионы красок, тысячи оттенков.
такое же 1000 оттенков дает всего 3 сочетания, о которых говорит Владимир Григорьевич. Вот это надо развивать постоянно, эту идею, пропагандировать. Почему? Потому что только через нее мы начнем понимать, как правильно взаимодействовать друг с другом, чтобы не уничтожить самих себя и других людей. Я это поддерживаю полностью целиком. Вот, но я все-таки хотел бы, вот если кто-то еще что-то скажет, я с удовольствием выслушаю, но я хотел бы свою идею еще раз повторить. Дело в том, что с моей точки зрения, вот эта идея, которая мне пришла в голову, она пришла на примере как раз этой самой несчастной плесени, да. В 2000 году профессор Тошиюки Накагаки, так сказать, получил этот эксперимент и даже получил за него Шнобелевскую премию, да. А у меня есть еще один пример с Давай. вибрацией. Только тут плесень и сахар, да, то есть что-то химический состав, а у меня есть пример с вибрацией в животном мире. Когда мы на живопись часто раньше ходили, вот, с мужем, мы брали с собой индийский барабан. Ну, пока, значит, я там живописью, чтобы мужу было не скучно, он барабанил барабан. И как-то мы были в местах, где обитал бобер, вот, и очень удивились, когда на наш барабаний, этот самый, на нашу барабанью музыку приплыл бобер. Приплыл, значит, слушал, вынырнул, уши у него торчали из воды, а мы думали, это случайность. Я говорю, смотри, тихо, тихо, бобер. Он перестал барабанить, бобер нырнул, шлепнул хвостом по воде, и все. Мы думаем, ну, наверное, случайность. Начали снова, в общем, экспериментировать, барабанить. Барабанили, опять приплыл, опять выплыл. Но самый был пик вообще, я не знаю, это писк, я не знаю чего, как это описать, когда на поле к нам приполз крот на барабан. То есть там мы не у воды уже были, мы были весной в поле, земля была рыхлая, легко было, наверное, копать, но вот на эту вибрацию приполз крот. То есть это просто под землей вот так по поверхности. Значит, что у вас барабан был ритуальный, и вы учились общаться с животными с помощью... Самый обычный, маленький такой барабан купили за 3 копейки. Я в порядке алверды могу сказать, что была такая съемка, но она не до конца, правда, сделана. Казанник, вы все знаете этого человека, он выступал у нас в Госдуме и в Советской Федерации. Да. Человек мира, который ездит по всему миру, он рассказывал, что как-то они на катере приплыли там в какое-то море, там, и он стал играть на скрипке в этом море. И собрались тысячи, если не десятки тысяч дельфинов. Это не один бобер, это тысячи дельфинов собрались. Не, ну там, может быть, дельфины бы хотели приплыть. Ну, казаник и барабан, конечно, немножко разные. У нас только бобер был поблизости. Ну, понятно. Они решили, так сказать, снять это все. Они подняли коптер, как только он зажужжал, все дельфины исчезли. Потому что техногенный звук, наверное, не вот этот вот гармоничный. Да, волновой. Тема богатая, ее надо обязательно пропагандировать. Рассказывал Капица, как они вместе с Сергей Петрович, они где-то в Ледовитом океане, ну там, значит, между льдами, и был там, кто у нас вел клуб кинопутешественников, наш знаменитый, Сенкевич. Сенкевич, да. Да. Вот, и они вдвоем там... Сенкевич. Да, и они что-то включили музыку, классическую музыку. Так вот, котики пришли, значит, целое стадо этих котиков тоже окружило корабль и слушало. Так что вот так. Ну, вот, да, я бы не поверила, если бы сама вот это не испытала на своей шкуре. Последний пример, когда у меня жена делает хлеб, она закваску замешивает. Я, если подхожу, включаю телевизор, она на меня смотрит просто рьяно, звериным взглядом и говорит, выключи телевизор, хлеб не поднимется. И так действительно, если я включаю какой-то телевизор, новости идут, все, хлебу не подняться. Это дрожжи обычные. Даже дрожжи тиснут от новостей. Новостей, представляете, что мы слушаем? Нужна, а мы-то как? Как человеку жить? Ой, тяжело человеку жить, тяжело. Вы сделайте повторяемость, зафиксируйте, и это давайте... Сколько хлеба испортить надо, ты что? Не, ну мы же не ради эксперимента хлеб печем, чтобы его есть. Там целая история с этой закваской. Там вообще она реагирует на все. Супер будет новость, что... Это понятие добрые руки у повара, понимаешь? Или там у огородника бабушка, которая там возьмет в руки зерно, и у нее все там потом растет как дрожжак, да, а у другой ничего. Да. Природа, она живая, да, вся абсолютно, и разумная.
Ну что, я думаю, что мы поговорили на эту тему. Каждый высказал свою точку зрения, и, в общем-то, даже коллективную точку зрения нашли какую-то на это все. Я считаю, что нам надо как-то останавливаться, наверное, да? Как вы считаете? Да, по-моему, у меня проснулись дети. Я слышу топот ног. Ну ладно, тогда да, тогда иди воспитывай свое поколение. Спасибо всем. Я завершаю наш цикл бесед. Да, всех благ. Спасибо. До следующих встреч. Какую-нибудь тему еще найдем, обязательно поговорим, встретимся. Хорошо, спасибо. Не приходи, Маш. Они не дадут. Они не дадут. Ничего.